Всем доброе утро, мои дорогие. Это канал «Лунное гадание на воске». Гремит, стучит, кто и что на вашем пороге стоит, что дверь открывает и кто на ваш порог уже ступает. Давайте рассмотрим чашечку на такую тему о самых скорых событиях, которые уже входят в вашу жизнь. Я начинаю вам, как всегда, говорю большое спасибо за вашу поддержку в виде вашего просмотра, вашего лайка, вашего прихода на мой канал, вашего комментария, вашей подписки. За все вам большое спасибо. Так, мои дорогие, у вас внутри ощущение какой-то пустоты и фокус на голову. Вы можете, вот еще здесь дерево изобразилось, вы можете осознать или подвести вывод какой-то ситуации. Вот здесь присутствует отсутствие опыта. И этот момент может довести до какой-то сложной ситуации, либо до неприятностей, что ли. Вам необходимо либо держаться какого-то человека, который более опытен, либо, в принципе, работать над тем, чтобы вот опыт, навыки, какие-то наработки накапливать в ближайшем будущем. Какая-то задача, которая складывается из-за отсутствия опыта. Вам нужно нарабатывать что-то или вот повышать какой-то опыт в таком ключе. Так, мои дорогие, у вас почему-то здесь неуверенность в себе вырисовалась. Вам какое-то дело или некое событие, или скорее задача, которая стоит перед вами, кажется либо невыполнимой, возле ручки прорисовалась, и как тупиком для вас. Либо думаете, что у вас ничего не получится, что у вас, опять же, смотрите, рядом с этой сценой, где у вас нехватка опыта, вам может казаться, что вы что-то не в силах преодолеть, неуверенность в себе, или какая-то задача кажется невыполнимой, нереальной. Но это только кажется. Мягко прорисовалось. Ощущение внутреннее может быть такого характера, такого рода. Так, по событиям прошлого. Что было в прошлом? Вам кто-то предлагал... Вот смотрите, двое людей, разделенных расстоянием, и здесь кто-то предлагает другому человеку помощь, но это помощь только вот на словах. Если хочешь, я тебе помогу. Если хочешь, скажи мне что-то, я тебе сразу помогу. Вот, знаете, помощь из вежливости, либо предложение из какой-то вежливости. Это только видимость помощи в прошлом была. Здесь вообще кто-то целый процесс либо обманывал в прошлом, либо создавал... Вот шестерка здесь перевернутом в прямом положении встает, но она в кофейной гуще. Какой-то был обман в создании видимости некой. Вот кто-то намеренно делал ситуацию, чтобы она казалась вот с одного угла именно определенной в таком роде. Так, мои дорогие, у вас руки опускаются в прошлом. Отсутствие сил замечалось для какого-то дальнейшего продвижения, для дальнейшей борьбы, для какого-то нежелания сопротивляться чему-то. Что-то идет вразрез вашему желанию, но у вас внутри нежелание сопротивляться. Пусть идет, нет сил. Пусть так будет, но у меня нет сил. В таком роде. Мои дорогие, это намеренное вот искажение действительности. И какой-то человек, либо группа людей, здесь их несколько, делали это намеренно. И какие-то действия делаются намеренно для искажения действительности, чтобы она оказалась именно такой, как им удобно в прошлом. В прошлом вы со вторым человеком, вот у вас какое-то благополучие могло нарушиться тем, что вы в разные стороны начали смотреть. Ссора. И благополучие как будто бы сразу влияет, сфера благополучия сразу влияет на то, вот в ссоре вы с каким-то человеком находитесь или вместе в таком ключе зависимости. Тельцовский знак очень четко. И вы со вторым человеком. Так, гремит, стучит, кто и что на вашем пороге стоит, что дверь открывает и кто на ваш порог ступает. Мои дорогие, вы будете... Это что-то очень ценное. Тельцовский знак опять. И вот как материальное что-то. Перемена жизни, руна. Добро пожаловать. Пятерка, успех вас. Символика, как знаете, для какого-то клада, для какого-то сокровища.
для чего-то, что запрятано, что остальные не видят, но это однозначно что-то вот как благо. Я не знаю, мои дорогие, очень хороший символ, комбинация символов. Вообще может быть, вы отыщете какую-то заначку. Вот смотрите, человек скрывает мешочек с благом. Может быть, и его вытаскивают наверх стрелка. Может быть, вы отыщете какую-то заначку, либо найдете клад, я не знаю, возможно это или нет в настоящее время. Это не иносказательный смысл сокровища, это конкретно какое-то вот благо, материальное благо, которое вот, есть все шансы вам найти клад. Так, мои дорогие, вы рядом с вами. Вы либо начинаете что-то новое, например, ваше дело, но оно полностью на вас, на вашей спине. Вот что-то новое, что вы начинаете, дело, бизнес, проект какой-то, который полностью ложится на ваши плечи. Вот никто не помогает. Либо некий человек рядом с вами прорисовался, но который вот как новичок себя ведет, которого нужно учить. Какой-то новичок полностью на вас, например. Может быть, вам на работе дадут кого-то, кого нужно обучать новым знаниям, навыкам и так далее в таком ключе. Человек сверху прорисовался. Это человек либо который сильнее, который старше. И здесь этот человек вот остро как-то выражает свои мысли, доносит свои идеи. Вот руководитель некий либо грубит, либо ранит своим словом. Это либо руководитель, либо начальник, либо кто-то старший, кто-то авторитетнее, либо кто-то старший родственник. Вот тот, кто старше, тот, кто сильнее, этот человек подавляет. Хотела сказать, сила есть, ума не надо, но здесь скорее вот я ощущаю свою силу, свое превосходство над кем-то, и я этим пользуюсь, человек этим пользуется. Вы в прошлую сторону смотрите и говорите о каком-то... Женщина здесь говорит, и здесь будет делиться это имущество. Или какое-то накопление, какое-то имущество из прошлого всплывет сейчас, либо разговор о нем. Казенный дом. Мои дорогие, здесь в горизонталь кто-то уходит. У вас случайно никого нет, кто лежит в больнице? Может быть, я не знаю, может ли это быть каким-то санаторием, я не знаю, потому что здесь здравоохранительная символика. Может быть, кто-то лежит в больнице у вас? Вот полежать, например, я не знаю, кто зачем, прокапаться, просто на какие-то процедуры, например, походить, полежать, например, для каких-то процедур в больнице. Такой момент. Мои дорогие девушки, женщины, от вас на редкость много успеха и продуктивности от вас идет. Вы здесь вообще какие-то 3 возможности, 3 дороги. Используйте 3. Вот все шансы, которые перед вами открываются, все возможности, которые вам предоставляются, вы их используете. И большая продуктивность сразу. Вы будете... Опять тельцовский знак. Вот вы с человеком в одной чаше. Вы будете возвращать к себе благополучие. Будете вот какой-то срок времени, период времени жить в благополучии. Так, мои дорогие, вот у вас много, у какой-то женщины мало. Вы можете поделиться деньгами, либо отдать что-то, но почему-то у вас внутри ощущение тревоги, 7, ощущение вот какой-то настороженности, ощущение не с чистым сердцем, не с легким сердцем вы помогаете человеку, кому нужно. Вот, не то, что не с чистым сердцем, с какой-то ощущением тревожности, что ли, озадаченности, волнения, тревожности, переживания. Вот так вот даете что-то, помогаете. Так, мои дорогие, у вас в сфере дома или семьи кто-то вот очень либо агрессивный, либо злой, рвет и мечет. Кто-то вот вспылить 1 секунда требуется. Вы что-то защищаете, оберегаете успешно, 5. Вот выстраиваете стену, защищаетесь, отбиваетесь или вот как выстраиваете защиту.
мужчина изобразился, который уходит не то что с головой в работу, этот мужчина уходит в какую-то очень уединенную работу или вот изоляционную работу. Мир там в одной стороне, а я вот у себя сижу в глубине чего-то и работаю над чем-то. Мужчина, вы в такой роли окажетесь, либо ваш какой-то рядом близкий мужчина, если вы девушка-женщина. Уход, как будто бы подталкивают уйти, как будто бы кто-то в вашем окружении уходит против собственного желания. Меня подталкивают к уходу. Раз-два человека вот в дорогу. И я не хочу уходить. Не очень-то хочется уходить, 7. Смотрите табличку. Кремень стучит, кто и что на вашем пороге стоит, что дверь открывает, и кто на ваш порог ступает. Так, мои дорогие, вам придет результат, который вас шокирует приятно. Результат или результаты, которые удивят максимально. Но это в хорошем ключе должно быть. Очень хорошие символы для работы, особенно если эта работа зависит от вас, от вашего отдача и мне обратно отдача. Хорошее достижение, высокие достижения, огромные, большие достижения в вашем деле. Мои дорогие, еще раз, на период растягивается обеспеченная жизнь мешочком. Обеспеченная жизнь в комфорте. Какая-то символика, знаете, прорисовалась девушки, женщины, здесь женский знак. Какая-то женщина поклоняется идолам. Вы можете посетить какую-то женщину в вашем окружении, которая, я не знаю, например, фигурки расставляет каких-то идолопоклонство какое-то. Так, прорисовался дом. Кто-то постарше, кто слегка сгорблен, может прийти в дом или сказать, что я собираюсь домой к вам. Внезапное какое-то самоприглашение, либо звонок с тем, что я уже, например, на подходе. Вы увидите здесь какое-то мгновенное обретение семьи. У какого-то человека за считанные дни или недели обретается семья. Очень быстро семья складывается. Какой-то будет, знаете, очень много чего-то нового в ближайшем будущем. Очень много, либо вы будете делать в первый раз, либо какие-то открытия, новые новинки. Людей вокруг много, но вы почему-то, знаете, отказываете людям и рассчитываете только на свои силы, так говорите. У вас какая-то бюрократия не покидает молоток раз, молоток два. Но здесь прогресс, стрелка наверх, и будете переписываться, либо переговариваться. Очень много общения на бюрократические темы. И здесь какой-то человек с бородой, очень умудренный, очень опытный, либо какого-то, знаете, сотрудника вам выведут или покажут, либо вы будете иметь дело с каким-то либо постарше человеком, либо какой-то очень опытный сотрудник в сфере вышеописанной. Мои дорогие, такая чашечка прорисовалась на сегодня. Как всегда, вам желаю, пусть весь негатив озвученный останется только в этой кофейной гуще. На самом деле в вашей жизни сегодня всегда проиграется и произойдет только счастье, только свет, только позитив, только радость, только здоровье, только благополучие. Всем спасибо за внимание, мои дорогие, всем чудесного дня. Всем пока-пока.